Пивень Елизавета, Республика Казахстан, город Уральск, 16-я школа, 9 класс. Марина Цветаева. Идешь на меня похожий, глаза устремляя вниз. Я их опускала тоже, прохожий, остановись. Прочти слепоты куриной, и маков набрав букет, что звали меня Мариной, и сколько мне было лет. Не думай, что здесь могила, что я появляюсь грозя. Я слишком сама любила смеяться, когда нельзя. И кровь приливалась к коже, и кудри мои велись. Я тоже была прохожей, прохожей, остановись. Сорви себе стебель дикий, и ягоду ему вслед. Кладбищенской земляники крупнее и слаще нет. Но только не стой угрюмо, голову опустив на грудь. Легко обо мне подумай, легко обо мне забудь. Как луч тебя освещает, ты весь золотой пыли, и пусть тебя не смущает мой голос из-под земли.